Дамы и господа, Oui. присаживайтесь, мы начинаем. Привет, уважаемые коллеги. Для меня большая честь получить ваше приглашение. Ну вот видите, Клод Лоран не испытывает потребности в переводчике, он прекрасно говорит на французском языке и на русском языке, и, соответственно, вы можете его слышать и можете абсолютно точно с ним участвовать в диалоге. Я буду говорить по-французски. Все-таки он решил говорить по-французски, поэтому я вас тоже приветствую, меня зовут Юлия, я сегодня буду вашим переводчиком. Я начинаю свою маленькую конференцию. Клод Лоран commence sa conférence. Ну все, теперь мы начинаем и будем уже говорить по-французски. Если у вас будут какие-то вопросы, будьте любезны писать их в чат, а если кто-то решит выступить, то обязательно будет время для того, чтобы ответить на все ваши вопросы. Comment je peux venir pour commencer le... Les psychologues sont sollicités, sont demandés pour savoir ce qui, dans l'espace, et en situation de impesanteur, vont devenir nos sensations, nos perceptions, notre mémoire et nos comportements. Все больше и больше психологов сталкиваются с вопросами, которые касаются будущего людей, а не только их трагического прошлого. И психологи задумываются над теми вопросами, что станет в космическом пространстве, невесомости с нашими ощущениями, с восприятиями, нашей памятью и нашим поведением. Et plus généralement, ce que deviendra la personne que je nomme Homo spatialis, et qui sera une espèce qui vivra bientôt dans le monde lunaire ou martien. Если мы берем этот момент в более широком глобальном аспекте, психологов интересует вопрос, что представит собой человек, которого месье Лорин называет Homo spatialis. Можем перевести эту фразу как «человек космический». Этот человек в скором времени будет жить либо на Луне, либо на Марсе. J'explique en quelques mots l'origine de la psychanalyse existentielle. Я хотела бы в нескольких словах обрисовать условия возникновения экзистенциального психоанализа. C'est le philosophe Jean-Paul Sartre qui a repris en 1943 l'expression de Martin Heidegger: l'homme est fondamentalement un sich Vorwegsein. La traduction française, c'est un être toujours en avant de soi-même. Психоанализ берет свое начало от произведения Сартра. В 1943 году Сартр совершенно правильно повторил выражение Мартина Хайдеггера: «Человек – это существо, которое приступает все формы бытия и опережает самого себя». Bien sûr, il peut parfois être en arrière de soi, par nostalgie, ou retenu par des souvenirs, mais il est toujours en avant de soi, en imaginant son avenir. Безусловно, будучи человеком, это существо может иногда быть позади себя, либо в приступе ностальгии, либо когда этот человек сдерживается своими собственными воспоминаниями, которые создают своего рода практическую инертную фазу, в которой он застревает. J'ai commencé comme psychologue, psychologue avec des enfants et des adolescents, et pendant 18 ans en pédopsie, les enfants et les adolescents me parlaient de leur avenir et de leurs soucis par rapport à l'avenir, et pas de leur passé. C'est comme ça que j'ai été conduit à m'intéresser plutôt à la psychanalyse existentielle.
Месье Левин начал как практикующий психолог, работающий с детьми и с подростками, которые говорили ему прежде всего о своем будущем и не ориентировались на свое прошлое. Он работал с детьми более 18 лет, и именно поэтому он пришел к экзистенциальной психологии, которая ориентируется прежде всего на будущее. Si nous voulons orienter et comprendre nos actions dans la conquête spatiale, il est important de connaître les étapes de notre évolution et le devenir de nos explorations. Если мы хотим, чтобы у нас было все благополучно в космическом освоении, в завоевании космоса, мы должны хорошенько понимать, что нас ждет в этом будущем. Il y a quelques années, j'ai été sollicité pour réfléchir sur la question de la constitution des équipes d'astronautes pour partir en mission de longue durée. Несколько лет назад меня пригласили как специалиста, который мог бы помочь адаптироваться космонавтам, которые будут участвовать в космических программах длительного периода действия. La coexistence dans les futures bases sur la Lune ou sur Mars et les possibilités psychiques d'action dans des conditions extrêmes sont des problèmes importants qui intéressent les psychologues. Возможное сосуществование в длительных командировках либо на Луну, либо на Марс – это проблема, которая интересует все большее количество психологов. Par exemple, à propos des sensations, des impressions et des illusions, il est important de comprendre dans l'espace les notions de droite, de gauche, de haut, de bas, de derrière, devant, etc. En linguistique, on appelle ça des déictiques. В лингвистике существует такое понятие, как деиктики, то есть указатели. И в этом существовании необходимо будет опираться на смену абсолютно базовых понятий, такие как вверх, вниз, справа, лево, впереди, сзади, перед нами, за нами. D'après la plupart des spécialistes, la prochaine conquête de Mars suppose celle de la conquête de notre satellite naturel, c'est-à-dire la Lune. Будущее завоевание Марса предполагает прежде всего, по мнению большинства специалистов, предварительное завоевание нашего естественного спутника. Мы сейчас говорим о Луне. La psychanalyse existentielle est une psychologie de la signification de nos actions. Экзистенциальный психоанализ – это психология значений, смыслов наших действий. Signification de ce que font et veulent faire tous ceux qui travaillent dans le spatial et qui trouvent une signification à leur vie. Les techniciens, mais pas seulement les astronautes, les chercheurs et les ingénieurs. Психологи обращают свое внимание на то, что делают и собираются делать все те, кто работают сейчас в космической отрасли, и те, кто находит в этом смысл своей жизни. Il y a beaucoup de jeunes qui commencent un travail et sans se poser de questions, mais d'autres se demandent quel est le but final de notre action. Многие молодые люди бросаются в этот мир, не задавая себе слишком много вопросов. Это правда, но существуют и остальные, которые задают себе вопрос, чему послужит их деятельность, что же будет в конечном итоге. Il y a des personnes qui sont très heureux et très enthousiastes à l'idée d'une prochaine conquête, et d'autres personnes qui disent « mais qu'allons-nous faire là-haut ?» Есть те, кто впадает в полный восторг при единой мысли о том, что в грядущем нас ждет неминуемое завоевание других планет. Но и существуют и те люди, которые воспринимаются как достаточно сдержанные, они задают себе вопросы, спрашивают, а что же мы будем делать там, наверху? Donc la question que je pose, c'est quel sens donner à notre démarche de conquête? Вопрос, который я себе задаю,
какой несет это смысл? Что мы будем делать там, наверху? Что влечет за собой космическое покорение? Les philosophes de l'Antiquité, en particulier les épicuriens grecs et latins et les stoïciens, peuvent nous aider à savoir si l'homme dans l'espace sera plus heureux de ses conquêtes que le terrien ou pas du tout. Философы античности, такие как эпикурейцы, стойки, они могут нам помочь в понимании того, может ли, мы используем тот же самый термин homo spatialis, да, космический человек, быть счастливым, благодаря тем завоеваниям, которые мы производим, чем более простой землянин, который ищет то, что греки называли покой и радость. Yulia, est-ce qu'il est possible de faire à nouveau un essai avec les images pour que j'essaie de voir si c'est possible de mettre des illustrations ou pas? Уважаемые дамы и господа, еще раз попробуем вывести на экран те картинки, которые месье Лавин подготовил. Alors, je voudrais parler du confinement que nous avons vécu l'année dernière et cette année, le confinement comme dispositif adaptatif. А сейчас мы хотели бы плавно перейти от экзистенциального психоанализа к самоизоляции 2020-2021 года, потому что месье Лавин использует эту самоизоляцию, называет ее адаптативным устройством или приспособлением к будущему покорению космоса. Alors, la psychanalyse existentielle a son mot à dire concernant le confinement qui nous a été imposé par le virus et pour nous, dans le monde, qui a été une épreuve difficile à laquelle nous n'étions pas préparés. Экзистенциальному психоанализу есть что сказать о свете режима самоизоляции, который навязали разнообразные вирусы и COVID-19 всей планете на всех уровнях жизни. Испытание было сложным прежде всего потому, что мы не были к нему подготовлены. Mais les astronautes et ceux qui s'entraînent sont nécessairement habitués au confinement extrême qu'on appelle les conditions ICE. ICE, ça veut dire Isolation, Confinement and Extreme. Что касается космонавтов, то они были предварительно подготовлены к экстремальной изоляции, поскольку это является частью их работы, и именно они могут нам поведать, позволить сориентироваться в мире, который сложится в грядущие века. Космонавтов готовят к этому режиму, который имеет такую формулировку, как «condition ICE». Это акроним в переводе с английского для начальных букв слог изоляция, самоизоляция и экстремальные условия. Cela peut paraître bizarre ou étrange, mais je pense que les différentes formes de confinement que nous ont imposé l'existence des virus, de la pandémie, sont des dispositifs adaptatifs si on considère l'évolution de l'homme sur de très longues périodes. Даже если это может показаться странным, а иногда и шокирующим, я думаю, что различные модели самоизоляции, которые нам навязали вирусы пандемии 2020-2021, это адаптативные приспособления к последующим длительным периодам человеческой эволюции. Nous savons par exemple qu'à l'époque du Paléolithique, se réfugier dans des grottes, en étant confiné dans des grottes, permettait aux chasseurs d'échapper aux dangereux animaux prédateurs. Мы знаем, например, что в эпоху палеолита укрытие в пещерах позволяло охотникам-собирателям избежать встречи с опасными хищниками. Le confinement fut l'un des premiers moyens de protection des êtres humains dans un environnement hostile et menaçant. Самоизоляция была одним из первичных средств защиты живых существ во враждебной, агрессивной окружающей среде.
Bien sûr, dès qu'ils le pouvaient, nos ancêtres préféraient les grands espaces et les vertes prairies, mais les grottes étaient une protection où les animaux qui rôdaient ne parvenaient pas à entrer. Безусловно, как только они могли это сделать, наши предки предпочитали открытые пространства, зеленые прерии. Но пещеры служили гаванью, убежищем, куда опасные животные, бродившие вокруг, не осмеливались войти. Ce que vous voyez sur l'écran, c'est un couloir d'entraînement pour les personnes pour voir s'ils sont capables de supporter des endroits très, très fermés. Et ça se trouve à Cologne, dans le centre d'entraînement pour les astronautes à Cologne en Allemagne. То, что вы видите сейчас перед собой на экране, это коридор, в котором тренируются космонавты перед их отправкой в космос для того, чтобы понять, как они переносят замкнутые пространства. Этот центр находится в Кёльне, в Германии. Les paléoanthropologues nous apprennent que les familles se mettaient à l'abri des bêtes sauvages en restant confinées. Возвращаясь к палеоантропологам, мы должны, изучая их труды, увидеть, что существуют целые доказательства, что целые семьи в определенный период их жизни отгораживались от диких зверей и таким образом самоизолировались. Pour ceux qui s'intéressent à la science-fiction, les incroyables constructions lunaires imaginées il y a un siècle, très futuristes, ressemblent à des habitations primitives. Те, кто интересуется фантастикой, возможно, вспомнят о том, что в прошлом веке было очень актуально читать в произведениях описания очень футуристичных, каких-то фантазийных, безумных которые были для построения на Луне. Le tourisme spatial est en train de se développer de façon très importante et il faudra nécessairement vivre confiné, isolé dans des conditions hostiles pendant un certain temps. В настоящее время мы видим бурное развитие космического туризма, и жизнь в изоляции, самоизоляция в условиях враждебной среды будет жизненно необходима, так же, как и последующие за этим многочисленные ограничения. Alors, je vais parler maintenant de la terraformation. Позвольте мне сейчас поговорить о таком понятии, которое я называю терраформацией, да, или терраформирование. Мы можем это перевести как искусственное формирование пригодного для жизни пространства. Ça, c'est une partie, à l'image, vous voyez une partie du vaisseau spatial et vous voyez que c'est très étroit. Сейчас на картинке вы видите часть космического корабля, и вы действительно видите, что это очень узкое замкнутое пространство. А вот та тема, о которой сейчас говорит месье Ларина. Alors, j'habite un petit village au sud de Paris et je rêve de vivre un jour dans une maison un peu comme à Dubaï, sur la Lune. Je vous explique. Я, говорит о себе месье Ларина, живу в маленькой деревушке на юге Парижа. Название этой деревни звучит как Аблон на реке Сене, Аблон-сюр-Сене. Но я мечтаю один день прожить в Дубае на Луне. En mars 2019, j'ai rencontré au Middlesex University Dubaï le docteur Kashi Anita, qui est le chef du département de psychologie clinique, et nous avons parlé du terraforming sur la Lune et sur Mars. В марте 2019 года месье Ларина встретил доктора Каши Анита, главу департамента клинической психологии, работающего в Дубае,
И они, вот она на фотографии, и они говорили с ней о терраформировании на Луне и на Марсе. Et là, j'ai compris avec cette psychologue que les psychologues avaient un rôle important à jouer dans notre adaptation, l'adaptation d'Homo sapiens aux conditions ICE, Isolation, Confinement and Extreme. Именно тогда, в процессе этой беседы с доктором психологии Каши Анита, он понял, что психологам принадлежит важнейшая роль в адаптации Homo sapiens к условиям изоляции. La terraformation, on dit terraforming en anglais, la terraformation consiste en la création des conditions de vie terrestre sur la Lune ou sur Mars. Итак, позвольте объяснить, что терраформирование, этот термин используется и в английском языке, и во французском языке, этот термин заключается в создании условий земной жизни на Марсе или на Луне. Alors j'explique pourquoi Dubaï, parce que Dubaï c'est le désert total, c'est une partie du désert Emirate, du Rub al-Khali, la plus grande étendue de sable au monde. Я хочу объяснить, почему я хочу поговорить именно о Дубае. В Дубае это пустыня. Вокруг Дубая находится самое большое пространство, созданное все из песка. То есть Дубай – это действительно место, где жить невозможно. J'ai fait un safari dans ce désert aride et brûlant, où le climat est de 50 degrés Celsius à l'ombre. Et voilà. Мисселерин даже ездил на сафари в эту безжизненную и обжигающую пустыню. Климат там действительно ужасный, потому что в тени там плюс 50 градусов. Для нас это сейчас очень актуально. Mais à Dubaï, quand tout le monde, enfin les boutiques, les restaurants, les cinémas sont sous des dômes qu'on appelle des malls. Et quand on fait du shopping, tout le monde est confiné, mais il y a des milliers de personnes qui sont confinées et qui ne se rendent pas compte qu'elles sont confinées. В Дубаях существует огромное количество бутиков, которые собраны в такие огромные торговые центры, их называют там моллы. Все это находится под определенными куполами, и тысячи людей, которые там изолируются, на самом деле абсолютно не ощущают, что они там изолируются. Et donc pourtant, il fait donc 50 degrés Celsius à l'extérieur, et pourtant, j'ai pu faire du ski dans la station de sport d'hiver qui comprend 5 pistes. Тогда как снаружи было плюс 50 в тени, я умудрился заниматься горными лыжами. Действительно, там существуют вот такие замечательные склоны, на которых можно кататься на лыжах. Там температура как раз зимняя. Et à l'intérieur de la station de ski, il fait à peu près moins 3 ou moins 4 degrés Celsius. И в отличие от окружающей среды, внутри этого купола температура всего 3-5 градусов ниже нуля. Mais je n'ai pas vu de léopard des neiges, je n'ai pas vu de yak ni de vison de Sibérie. Но, к сожалению, что отсутствовало, это снежные барсы, не было яков, не было сибирских бизонов, то есть вот именно животного мира, конечно, там не встретилось. En clair, ce que je veux dire, c'est qu'il est possible, il est possible de créer l'oblast de Moscou dans les dunes du désert de Gobi. Что я хочу сказать этим примером? Я хочу сказать, что даже в пустыне Гоби можно при определенных задачах и условиях делать что-то подобное Московской области, с тем же климатом и с теми условиями жизни. Donc si à Dubaï, on a froid quand il fait 50 degrés Celsius à l'extérieur, c'est que le confinement est positif et faisable aussi sur la Lune ou sur Mars.
Если даже в Дубае мы при температуре 50 градусов в тени мы можем найти место, где будет комфортная зимняя температура, то что же говорить об изоляции, которую можно создать либо на Луне, либо на Марсе? Évidemment, sur la Lune, par exemple, les différences de température varient de plus 120 degrés Celsius à moins 150 degrés Celsius, et il faut se protéger aussi contre les météorites. На Луне температура варьируется от плюс 120 до минус 150 градусов, и нельзя забывать еще о метеоритных дождях. Mais les psychologues ont vraiment quelque chose à dire dans l'agencement des espaces privés ou collectifs, intérieurs ou extérieurs, car ces aménagements conditionnent les relations sociales et interindividuelles. Но психологам есть что сказать, если мы говорим о коллективном освоении космоса или частном освоении космоса. Мы уже говорили с вами о космическом туризме. Все можно предвидеть, и этим как раз занимаются психологи, которые позволяют облегчить существование людей в режимах изоляции. En fait, l'architecture influence nos pensées et la psychanalyse existentielle se nourrit des dimensions spatiales et temporelles de la psychologie environnementale. Как архитектура формирует и влияет на наши мысли, экзистенциальная психология влияет на психологию окружения или окружающей среды. Elle s'intéresse aux interactions complexes qui se tissent entre une personne et un groupe et le milieu auquel il doit s'adapter. Интересом экзистенциальной психологии являются взаимоотношения, которые возникают между индивидуумом и группой, а также между индивидуумом и окружающей его средой. La psychanalyse existentielle s'intéresse à ce que l'individu perçoit, ressent, imagine, que son environnement soit réel, virtuel ou un fantasme. Экзистенциальная психология занимается нашими ощущениями, чувствами, воображаемыми или реальными, а также взаимоотношениями, которые возникают с окружающей средой, которая может быть как реальной, так и фантастической и виртуальной. La psychanalyse existentielle analyse la façon dont les lieux futurs pourront être investis psychiquement. Экзистенциальная психология изучает способы, способы и взаимоотношений с местами, в которых мы будем в будущем жить. Avant mon doctorat de psychologie, j'ai fait un doctorat de philosophie avec un monsieur qui s'appelle Pierre Kaufmann et qui avait publié un livre qui s'intitule « L'expérience émotionnelle de l'espace ». Перед тем, как увлечься психологией, я изучал философию, и я проходил обучение у господина Пьер Кауфмана, который написал книгу. Excusez-moi, s'il vous plaît, répétez s'il vous plaît le nom du... Oui, mon professeur a écrit un livre qui s'intitule « L'expérience émotionnelle de l'espace » en français. Эмоциональный опыт освоения пространства. Et c'est un livre qui m'a beaucoup influencé. И эта книга очень повлияла на сознание месье Лавина. Par exemple, il dit, c'est très simple, que quand on est joyeux, on dilate l'espace, on agrandit l'espace, et quand on est triste, l'espace se contracte. Например, там была одна из мыслей, которая говорит о том, что когда мы чувствуем себя счастливыми, все вокруг нас кажется огромным и большим. В то время, когда мы чувствуем себя в депрессии, все кажется сужающим и давящим на нас. Alors, on peut réfléchir, par exemple, Fyodor Borisov a imaginé des stations lunaires comme des maisons
semi-sphérique. Федор Борисов, наш соотечественник, представил в своих произведениях лунные станции в качестве сферических и полусферических сред обитания. Un peu comme les dômes de Dubaï. Если вы внимательно меня слушали, то, возможно, это подходит под описание куполов Дубая. Monsieur Laurent, on pose la question si ce livre est traduit en russe, donc le livre de votre professeur. Il est traduit en russe? Non, on vous pose la question si c'est traduit ou pas traduit. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Мы не знаем, переведена ли книга французского учителя нашего гостя на русский язык, возможно, нет. On peut s'inspirer aussi de Konstantin Tsiolkovsky et de sa tour. Il avait inventé une tour de 35 000 km de haut. Можно также в своих мыслях и изучениях вспомнить о Константине Циолковском. Он в своих произведениях мечтал о построении высокой башни, величина которой могла бы достичь 35 000 километров. Et aussi, il y a un ingénieur qui s'appelle Sergei Jitomirski et qui a inventé des îles flottantes autour de Vénus où la température est très correcte pour l'être humain. Сергей Житомирский, инженер, он мечтал о создании плавающих островов вокруг на Венере, где температура позволяет как раз создать вот такие же острова. Il y a eu aussi un physicien américain nommé Gerard O'Neill qui a écrit Les colonies humaines dans l'espace. Был американский физик Джеральд О'Нил, который мечтал создать колонию в космическом пространстве. Et il a imaginé 2 cylindres de 7 km de diamètre et qui sont connectés et leur rotation permet de créer une gravité identique à celle de la Terre. Et il faut qu'il soit de 7 ou 8 km. Mais c'est faisable. Он представил себе будущие колонии в космическом пространстве в виде цилиндров 7 километров в диаметре, которые вращаются, и за счет этого вращения можно было достигнуть гравитацию, которая была бы сопоставима с гравитацией на планете Земля. La psychanalyse existentielle et la psychologie en général ont le pouvoir de nous faire rêver. И экзистенциальный психоанализ, и, в общем, вся психология позволяет нам создать условия для возможности о мечтах и о фантазиях. J'ai aussi beaucoup appris de choses passionnantes avec Yuri Uzachev, qui m'a fait l'honneur de partager ses expériences très riches de cosmonaute et que je remercie ici pour finir mon exposé. Сейчас на фотографии вы видите героя нашей конференции вместе с Юрием Усачевым, космонавтом, русским космонавтом, который благодаря беседам совместным с Клодом Лореном обогатил его знаниями, необходимыми именно в его работе в качестве психоаналитика, и которому он благодарен, и которого он вспоминает с большим удовольствием. Здесь я задолжбая. Спасибо за ваше внимание. Сейчас Клод благодарит вас за внимание. И, в принципе, это вот как бы кратко то, что он хотел с вами обсудить сегодня, что хотел сказать. Vous voulez qu'on commence des débats? Oui, les questions. Теперь у нас много времени для того, чтобы вы задавали какие-то вопросы, чтобы понять, насколько вас заинтересовало это сообщение и что интересно было бы с вами обсудить. On vous remercie dans le chat et on dit que ça, c'était très intéressant de vous écouter.
Oui. Oui. S'il y a des questions, je veux répondre. Есть ли у вас répondre. какие-то вопросы? Клод Лорин – это клинический психолог, у него огромное количество примеров, которые он мог бы с вами обсудить. Он не только психолог, но еще и имеет диплом по биохимии, по биофизике, то есть это удивительный энциклопедический человек. Добрый вечер. У меня есть вопрос. Меня зовут Катерина, и я благодарю нашего спикера за лекцию и вас за перевод, Юлия. А вопрос мой в следующем. Как вы думаете, почему человечество так стремится покорять космос в то время, когда своя собственная планета находится не в лучшем состоянии на данный момент? Социальная, экономическая обстановка на планете далека от идеала. И в моих фантазиях человечество либо пытается оставить грустные страницы в прошлом и пытается обрести счастье на новых планетах, либо просто продолжает агрессивную экспансию для того, чтобы распространиться как можно шире, как любой другой, наверное, живой организм, склонный больше то есть к биологии, да, чем к философии. Мне бы очень хотелось узнать, как на этот вопрос отвечает наш гость сегодняшний. Спасибо большое. C'est la question de Catherine. Catherine veut savoir pourquoi l'humanité est orientée tellement à conquérir l'espace. Oui, la planète n'est pas dans une bonne condition. Il y a beaucoup de problèmes à résoudre ici, mais nous sommes toujours orientés à l'extérieur. Qu'est-ce que vous en pensez? Je pense qu'il faut préserver notre terre et que il est impossible à l'homme de ne pas il est impossible à l'homme de cesser ses conquêtes. Прежде всего, безусловно, Клод Лорен с вами согласен, он считает, что необходимо сохранять нашу Землю, но в то же самое время невозможно удержать человечество и человека конкретно от освоения космического пространства. Et pourquoi, qu'en pensez-vous, c'est dans nos gènes? Oui. Non, je pense que c'est une... Freud a parlé d'une pulsion qui s'appelle Wissentrieb, en allemand. Der Wissentrieb, c'est la pulsion de savoir, et que cette pulsion de savoir, elle s'accroche sur ce que moi j'ai appelé en psychanalyse existentielle la pulsion d'exploration. Et c'est quelque chose contre lequel on ne peut pas lutter. C'est pas une histoire de gène, c'est une histoire de comportement, peut-être parce que on a besoin de plus en plus d'espace vital. Клод Лорен говорит о том, что Фрейд называет этот импульс, который толкает людей к чему-то новому, импульсом познания, импульсом освоения знания. В то же самое время месье Лорин называет этот импульсом освоения. Это неистребимо, это в человеческой натуре, это не заложено на генном уровне, это именно история существования и поведения именно присущего человеку. Спасибо большое. Да, мы ответили, Екатерина, на ваш вопрос? Да, спасибо. Catherine vous remercie. Il y a encore des questions que les gens nous écrivent. On nous pose la question, c'est clair, quelle émotion éprouvent les gens s'ils se trouvent dans l'isolement, dans le confinement, surtout dans l'espace comme vous avez montré sur la photo, dans ce couloir très étroit? Oui, quelles en émotions, fait, oui, c'est ça. Oui, les émotions au début, c'est une question d'entraînement. Les émotions peuvent être d'abord de l'étonnement, mais jamais de la peur pour ceux qui sont sélectionnés. On leur demande de ne pas avoir peur. Мы задали вопрос от Светланы Полуэксовой, какие эмоции испытывают люди в замкнутом пространстве.
месье Ларин говорит о том, что это вопрос, безусловно, тренировки, потому что в начале, когда человек попадает в такие условия замкнутого пространства, безусловно, он удивляется, но потом при возможности, бывают люди, которые не могут тренироваться, но чаще всего люди имеют возможность привыкнуть к таким условиям. En fait, on oublie le confinement. C'est pour cette raison que j'ai parlé de Dubaï. Quand on est dans les dômes, il y a comme un faux ciel et en fait, on n'a pas du tout conscience que l'on est confiné. On n'a pas conscience que l'on est confiné. Да, месье Ларин говорит о том, что первоначально вы удивляетесь, когда вы оказываетесь в замкнутом пространстве, но далее вы абсолютно перестаете его замечать. И прекрасным примером такого существования является как раз Дубай, который все находятся под куполом, но вы чувствуете себя там абсолютно комфортно. Je voudrais ajouter quelque chose. Les enfants, quand ils entendent le tonnerre, et qu'ils voient des éclairs, ils ont peur quand ils ont 3, 4 ou 5 ans. Et après, les parents leur expliquent et ils maîtrisent leur peur de l'orage et des éclairs. Et c'est pareil pour l'homme qui doit s'adapter, d'abord comprendre intellectuellement et ensuite s'adapter à des formes qui permettent de maîtriser la peur. Месье Et la Ларин pédagogie. приводит примеры детей, когда им 3, 4, 5 лет, во время грозы, когда они слышат гром, видят вспышки молний, безусловно, первоначально первая их реакция – это ужас и страх. Но их родители делают все усилия для того, чтобы объяснить, дать им понять, что происходит. И после этого возникает такой феномен, как осознание того, что происходит. И тогда испуг перестает существовать и начинает действовать адаптация. Un autre exemple peut-être, monter dans un avion qui contient 300 ou 400 personnes dans un espace très réduit aurait été impensable au XVIIIe siècle, par exemple, à l'époque de Voltaire et de Catherine de Russie. Catherine de Russie, Catherine de Russie ne serait pas montée dans un A380. Все постепенно меняется, все адаптируется. Например, еще один пример момента адаптации к изоляции. В XVIII веке невозможно было себе представить ситуацию, что вы входите в самолет, в котором вместе с вами летит еще 300-400 человек. Безусловно, даже сама идея об этом в XVIII веке, в эпоху Екатерины Великой, да, привела бы в ужас всех, кто осмелился бы об этом даже подумать и представить. Но сейчас для нас это ежедневная норма жизни. То есть все поддается. En fait, en 2 siècles, à peine 2 siècles, les hommes ont complètement maîtrisé la peur de partir en avion. За 2 века c'est très confiné un avion. Люди избавились абсолютно от страха самолета, да, и могут теперь абсолютно спокойно летать, это норма нашей жизни. Nous avons encore beaucoup de questions, si vous n'êtes pas contre, nous pouvons répondre. Марина Эберхард задает вопрос, можно ли говорить о том, что направление исследований вполне может быть применимо к современным проблемам, возникшим у людей в связи с изоляцией, вынужденной ограничением передвижения по миру. Marina pose la question, est-ce qu'on peut possible que la psychologie existentielle que vous pratiquez peut être adaptée aux problèmes actuels que les gens éprouvent à cause du confinement et à cause des limites que l'État donne pour... donc, à l'époque, nous avons eu beaucoup plus de liberté pour voyager, pour voir les proches. Donc, maintenant, nous sommes limités, bien sûr, de ça. Donc, vraiment, nous voyons que votre approche peut être actuelle aux problèmes actuels, oui. c'est ça? Oui, puisque il faut considérer que c'est une phase d'adaptation et qu'on
on a peur au début. La première fois qu'on apprend à nager ou à plonger, par exemple, la première fois que l'on plonge, on peut avoir un peu non pas de peur, mais d'appréhension. Et puis, une fois, deux fois, trois fois, après, c'est valable pour tout, pour la plongée sous-marine, le parachutisme. Tout est une question de training. Все это вопрос тренировки, да, и первоначально, когда вы сталкиваетесь с чем-то неизведанным, к чему вы не были адаптированы, вы испытываете страх и раздражение, да, но потом возникает осознание, понимание и уже привыкание. Да, все так абсолютно верно. Je veux dire, les psychologues, avec ou sans la psychanalyse existentielle, les psychologues ont un rôle très important à jouer pour permettre aux gens d'accepter ces moments de privation de liberté, mais qui nous permettront de découvrir autre chose. Эти вопросы как раз решает психология, потому что психологу в момент изоляции принадлежит важная роль объяснения, поддержки, адаптации. Ко всему можно привыкнуть, все можно объяснить. Dans le livre Psychanalyse et conquête spatiale que je vais publier en français au mois d'octobre, j'explique aussi que comment dire simplement, que les comment le dire simplement, Christophe Colomb, quand il est parti pour découvrir l'Amérique, il est parti sur un bateau et ils étaient confinés pendant exactement plus de 6 mois. Ils sont partis en mer 6 mois et c'était au XVIIe siècle, en 1600 et quelques, 1600 et quelques, Christophe Colomb. Donc ils étaient confinés pendant plus de 6 mois comme notre ami Oleg Novitsky sur l'ISS. Еще один пример, как мы можем объяснить нашему пациенту или клиенту, что происходит в изоляции. Это пример из 17 века, когда Христофор Колумб отправился, как мы сейчас уже знаем, открывать Америку. Да? Он в течение 6 месяцев был изолирован на своем утлом суденышке, да, и не зная, что ждет его в будущем. И, безусловно, это тоже вопрос определенной изоляции, которая позволила ему совершить свое уникальное открытие. On vous pose la question, donc si vous avez exactement un exemple de soutien du patient qui a peur du confinement, par exemple, donc qui est très isolé, donc, et qui en souffre. Мы задаем вопрос, да, конкретно, был ли у месье Ларина случай, когда он поддерживал клиента, находящегося в изоляции? Je réponds toujours, fear is a protection. Donc, господин Ларин говорит нам о том, что страх – это защитная функция, да, и поэтому, когда кто-то боится, он таким образом защищается и адаптируется. J'ai bien dit la peur. Fear is a protection, mais pas la phobie. Он говорит именно о страхе, но не о фобии, да. Будьте, пожалуйста, внимательны именно к выбору слов. Et si une personne souffre beaucoup du confinement, on peut, avec la psychanalyse existentielle, mais aussi les thérapies comportementales et cognitives, on peut améliorer beaucoup son état pour qu'elle supporte le confinement. Именно в лоне психоанализа экзистенциального мы можем найти механизмы, которые позволят благополучно пережить изоляцию и самоизоляцию. Светлана, pose la question. Светлана Полуэктова, задаю ваш вопрос. Как вы думаете, в чем заключается механизм адаптации человека к замкнутому пространству? Quel est le mécanisme d'adaptation de l'homme
pour le surface donc très limitée pour ce couloir d'entraînement des cosmonautes, des astronautes. Le mécanisme. Ah, le mécanisme, c'est comme un labyrinthe. C'est comme un labyrinthe comment les personnes doivent s'habituer et peuvent s'habituer. Et puis, il y a toujours aussi des personnes qui ne peuvent pas s'habituer. Attention, je ne suis pas en train de dire que tout le monde pourra s'adapter. Je dis simplement que l'évolution de l'homme montre, depuis l'aube de l'humanité, montre qu'il y a des personnes qui s'adaptent et d'autres qui ne s'adaptent pas. Mais ça, c'est Charles Darwin. Будьте внимательны к тому, что он не говорит о том, что все могут адаптироваться. Он говорит о том, что адаптация – это момент эволюции человека. Безусловно, есть люди, которые легко адаптируются, для некоторых это занимает определенное количество времени, а некоторые вообще не способны адаптироваться. Что касается адаптации человека к замкнутому пространству, это как вопрос в лабиринте. Да? Человек находится, и постепенно он понимает структуру лабиринта и начинает в нем жить или функционировать. Je vais prendre un autre exemple. Quand vous entrez dans un grand supermarché, d'un seul coup, les portes elles s'ouvrent. Les portes automatiques, avec les vitres, elles s'ouvrent. Si vous pensez, si par exemple, si un philosophe de l'Antiquité voyait d'un seul coup des portes s'ouvrir, il pourrait dire c'est de la magie. En fait, la psychanalyse existentielle, elle permet de comprendre la signification des choses et de maîtriser nos peurs et de comprendre. Et en fait, on peut croire que c'est magique. Imaginez par exemple le philosophe grec Aristote, il aurait pensé que c'était des dieux qui agissaient et qui ouvraient la porte. Et ce que je veux dire, c'est qu'en fait, la psychanalyse existentielle, elle a aussi une visée pédagogique. Pardon. Elle a aussi une visée pédagogique pour expliquer les découvertes. Когда мы с вами входим в небольшой или в большой супермаркет, мы видим прежде всего двери, да, которые перед нами распахиваются. Если бы мы представили в этой ситуации человека из прошлого, например, какого-то греческого философа, мы понимаем, что он бы упал в ужасе от вида одних только вот этих открывающихся дверей. То есть экзистенциальный психоанализ позволяет нам осознать определенные страхи, делает акцент на эволюции, то есть то, что раньше могло бы объясниться как происки богов или какие-то шутки богов, да, вот те же самые двери, в экзистенциальном психоанализе объясняется. И здесь мы должны говорить с вами о педагогической функции экзистенциального психоанализа, который состоит именно в осознании страхов, в их переживании и в адаптации к этим страхам. Илона, мы сейчас ваш вопрос зададим. Насколько опыт изоляции на Земле применив в космосе? Мы же можем, в принципе, выйти на улицу, а там нет, только если в скафандре. Ilona vous pose la question si notre expérience de confinement, d'isolation ici sur la Terre, on peut l'utiliser en conquérant l'espace. Parce que nous, par exemple, nous pouvons en principe sortir de nos maisons, tandis que dans l'espace, c'est absolument interdit. Donc, seulement si vous êtes équipé, donc comme ça. Oui. L'expérience a été menée dans la banlieue de Moscou. Ça s'appelle l'expérience Moscou 500. Et effectivement, les participants avaient la possibilité de sortir avant 2 ans. Mais ils sont restés confinés 2 ans. C'est en quelle année? Je crois que ça fait... je crois, hein, exactement, je ne sais pas. Je crois que ça fait 10 ans.
Месье Ларин говорит сейчас о том, что был применим опыт изоляции. Было это где-то примерно 10 лет тому назад, и это было осуществимо у нас в пригородах Москвы. Там людей изолировали на 2 года, да, то есть они испытывали этот опыт, и на основе этого опыта уже 10 лет тому назад было понятно, что человек может адаптироваться к изоляции. Et donc, est-ce que cette expérience est née pour entraîner des astronautes ou donc cette expérience est justement parallèle à l'entraînement des cosmonautes? Cette expérience a été faite pour entraîner les astronautes. Et il y a beaucoup d'entraînement, mais ça, on le connaît depuis les années 1960 grâce à Yuri Gagarin. Déjà, il était entraîné à tourner. Ça, Все c'est опыты по très difficile. изоляции, они начались в 60-х годах с полетом Юрия Гагарина в космос, и их произведено было огромное количество, но вот самые долгие, они, наверное, произведены были именно в России. Да? 2 года – это, наверное, максимум. И надо напомнить как раз, что это было задолго до самоизоляции. J'ai posé la question à Yuri Uzachev quand nous avons dîné ensemble, et je lui ai dit, est-ce que vous auriez fait ça quand vous aviez 10 ans? Et il m'a dit, à 10 ans, je rêvais de partir sur la Lune, mais j'aurais eu peur d'être dans un espace très petit. Et après, il m'a dit, après, c'est une question de training, d'entraînement. Благодаря тому, что с Юрием Усачевым у месье Ларина была возможность говорить достаточно долго и часто, они вместе ужинали несколько раз, и он как раз задал вопрос Юрию Усачеву: вы так долго, такое длительное время провели в космосе, больше года, могли бы ли вы мечтать об этом в вашем детстве? Он ответил, что уже в детстве он мечтал полететь в космос, но как раз именно этот страх замкнутого пространства мешал ему полностью насладиться этой мечтой. Наталья Петрова, давайте перейдем к вашему вопросу. Nathalie Petrova pose la question. Donc, si j'ai bien compris, vous parlez de l'hypothèse de Covid-19 comme la préparation, vous la considérez comme la préparation de l'homme pour le confinement de la vie future. Oui. Est-ce que vous avez discuté cette hypothèse dans la société psychologique avec les autres psychologues? Non. Нет, этот вопрос наш господин не обсуждал с психологическим сообществом. Эта история, вот, она как раз обсуждается сейчас с вами и с нами. Это абсолютно новое. Mais je veux bien engager des discussions avec toutes les personnes qui voudront bien me contacter, bien sûr. Но он очень хотел бы обсудить это как раз с профессиональным сообществом, и если это послужит отправной точкой к дебатам, это было бы очень интересно. Ilona Chabanova pose la question, quand pensez-vous on peut nommer le psychothérapeute ou le psychologue qui va s'occuper de l'adaptation des gens à conquérir l'espace et donc peut-être ce serait le nom de la profession donc, que vous pouvez inventer. Et est-ce que vous pensez que ce serait très actuel et peut-être il y aura des chaires, donc des facultés de psychologie qui s'occuperont de ça, donc parce que vous pensez que beaucoup de gens vont explorer l'espace, n'est-ce pas? Oui, il y a tout un business qui est en train de se mettre en place en France, aux États-Unis, peut-être en Russie, ça je ne sais pas, parce que mes relations, je ne sais pas suffisamment, mais en tout cas, il y a de plus en plus de gens qui sont prêts à payer
les sommes ne sont pas extraordinaires. Par exemple, pour faire une expérience en vol, en apesanteur par expérience parabolique, ça coûte à peu près 5 000 €. Et c'est pas très cher. Et c'est mon ami Jean-François Clairvoy, un astronaute français, qui organise ça. D'ailleurs, Jean-François Clairvoy, nous nous sommes vus souvent, et parce que sa fille fait de la psychologie et son frère est psychiatre. Et donc, Мы пока не можем сказать, как будет называться должность психотерапевта, который будет заниматься адаптацией людей к космосу, но мы уже можем констатировать, что, например, во Франции и в Америке это уже настоящий бизнес. И вот один из знакомых, месье Ларина, Жан-Фруа Клервуа, они часто видятся, потому что дочь его тоже учится на психолога. Он, например, занимается адаптацией людей к космосу. Это стоит не так уж и дорого для богатых людей. 5000 евро для того, чтобы тренироваться в параболической конструкции, которая позволяет людям именно переносить невесомость в будущем. Une dernière précision peut-être, une mission très étrange a été lancée en 2012. Ça s'est appelé mission Mars One. Mars One, pour signifier que les gens allaient partir vers Mars, la planète Mars, avec l'impossibilité de revenir. Et savez-vous combien il y a eu de personnes qui se sont proposées? Il y a eu 200 000 personnes se sont proposées pour partir sur Mars sans aucune possibilité de revenir. В 2012 году вышла странная очень передача, о которой месье Лавин до сих пор вспоминает. Она была посвящена проекту, который называется Mars One или Mars 1, да, в которой искали добровольцев, которые готовы прямо вот в ближайшее время полететь на Марс без единой возможности вернуться. Вы не поверите, сколько людей записалось для участия в этой программе. То есть можете делать какие-то предположения, но такое количество, это было больше 200 000 человек, которые захотели полететь на Марс без возможности вернуться и увидеть своих родных. Pour finir, la mission Mars One américaine a été annulée en 2019, il y a 2 ans, pour des raisons financières. Pour des raisons К сожалению, и передачи, и потом уже и сама эта миссия, которая называлась Mars One, закрылись в 2019 году, потому что, к сожалению, не хватило средств для финансирования. Но все возможно. Переходим к следующему вопросу от Светланы Летаевой. Если самоизоляция будет и дальше, как это может сказаться на детях и на эмоциональном интеллекте? Svetlana vous pose la question, si le confinement va continuer, qu'est-ce que vous pensez? Quelle sera l'influence pour les enfants et pour pour les sentiments, pour les sensations intellectuelles? Et donc, ce qui l'intéresse, c'est l'influence du confinement sur les enfants. Oui, je prends le problème autrement. J'ai remarqué que les enfants se confinaient eux-mêmes avec des smartphones et ils restaient chez eux, souvent sans parler à personne. Et notamment au Japon, c'est une vraie maladie qui s'appelle Hikikomori. Hikikomori. C'est une maladie et les jeunes en particulier se confinent et restent dans leur chambre. Et donc, en fait, c'est déjà des formes nouvelles d'adaptation. Les jeunes peuvent vivre l'un à côté de l'autre sans communiquer. Je n'ai pas d'avis concernant si c'est bien ou mal.
Что касается вашего вопроса, Светлана, месье Лавин видит проблему даже не во влиянии изоляции на детей, а именно в другом. Он видит проблему в том, что дети прекрасно самоизолировались в своих комнатах со своими смартфонами. Это стало настоящей проблемой. Например, в Японии появился термин икикамари, когда дети сидят в своих комнатах, практически не выходят, только, может быть, чтобы поесть, и им достаточно общения, которое они получают в сети. Вот это действительно страшная проблема. Pour répondre directement à la question, je pense que les enfants sont capables de s'auto-confiner et de vivre seuls plus qu'avant, plus qu'il y a 50 ans. Что касается непосредственно ответа на ваш вопрос, то дети прекрасно садаптировались и могут жить и самоизолироваться прекрасно, гораздо лучше, чем дети, если мы сравним с этим же возрастом 50-60 лет назад. То есть дети гораздо более мобильные. Mais peut-être une dernière remarque, je voudrais aussi montrer que avec l'image, attendez, je vais vous montrer à nouveau, on peut être confiné comme ça et faire du ski en plein désert, c'est très agréable. Le confinement n'est pas égal à douleur et souffrance. Еще один из вопросов, который хотел бы месье Лавин осветить, самоизоляция – это абсолютно не синоним боли, страданий и какого-то депрессивного состояния. Посмотрите на эту картинку, можно самоизолироваться в самом настоящем комфорте, заниматься тем, что вам нравится, да? То есть самоизоляция, она может быть абсолютно разной. Encore une question, peut-être? Давайте, Светлана, сейчас ваш вопрос. Развитие эмоционального интеллекта космонавтов будет востребовано при их подготовке? Quand les astronautes sont en train d'entraîner pour la préparation de leur vol, est-ce qu'on s'occupe du développement émotionnel, du développement de leurs sensations, de leurs perceptions, comme ça, donc c'est-à-dire, est-ce qu'on fait attention à ça? Oui, il y a toutes les équipes sur toutes les bases sur la Terre, dans tous les endroits de la Terre, notamment sur ceux qui sont sur l'ISS et qui tournent. Parfois, ils ont des variations de l'humeur, parfois ils sont un peu tristes, ils s'ennuient de la famille. Et il y a des psychologues qui travaillent dans toutes les bases. Il y a des psychologues, des psychothérapeutes qui leur disent de contacter la famille, qui leur donnent des conseils, qui les écoutent. S'il y a des disputes entre eux, ou des désaccords, ils doivent parler avec un psychologue sur la base. Да, безусловно, на всех базах подготовки космонавтов занимаются развитием эмоций, и если у космонавтов возникают какие-то проблемы, и психотерапевты, и психологи, они, безусловно, обращают на это внимание и создают какие-то условия, может быть, говорят, что необходимо пообщаться с семьей, позвонить другу и так далее, для того, чтобы снять напряжение. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться,
Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, та й піди напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди